Что, друзья, всем привет. В общем, у нас в машине завелась мышь. В плане чего мышь? В плане пищания. Сейчас вы услышите. Пищит у нас сидушка. Сейчас окошко закрою. Надеюсь, запишется этот звук. Но сейчас еще пока более-менее дорога ровно. Едем выгружаться на ОСК. Сейчас кочки начнутся. Вот так вот, друзья, на КамАЗе скрипит сидушка. Ну, что могу сказать. Сейчас я пока делать ее не буду. Скорее всего, на базе попробую разобрать. И ВДшкой, наверное, пройтись. Те механизмы, где ролики, не ролики, там, наверное, все равно стоят ролики, ходят по полозьям. Возможно, может быть, и они скрипят. Так, ну а мы что? Поворачиваем налево, на люли. И едем на выгрузку. Сегодня отработаем так, а потом, наверное, на базе я разберу и покажу. Потом посмотрим результат у нас. Получилось или не получилось. Ладно, погнали выгружаться. Так, мужики, как и обещал, продолжение, да, у нас получается по сидушке. В общем, я съездил на заявку, снег отвез, рейс, надо было там почистить колодец им, выгрузился. И, короче, приступил за сидушку. Взялся за сидушку. В общем, так. В общем, да. Как снять эту саму верхнее сиденье? То есть, получается, нажимаете, до конца отодвигаете. Потом берете отвертку. Такую вот отверточку, да? Отверточкой. Сейчас давайте вот сюда его брошу. И вот таким вот макаром, здесь есть отверстие. Здесь оно получается только этот фиксатор, который, чтобы он дальше не вылазил. Фиксатор один. Вот сюда вот так вот засовываете. Новую сидушку, да. Нажимаете раз. И этим рычагом, получается, его сюда немножко вытягиваете. Так, до упора его вытянули. Все, отвертку убираете. Из этого сидушки отвертку убрали. И вот, получается, снимаете вот с этих пазов. Чуть-чуть так ее шевелите. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. И она вылазит. Вот такое, друзья, здесь устройство. Хитро выедано. В общем, что мы сейчас делаем? Вот видите, вот тут ходит по полозьям, да? Здесь вот, в принципе, вообще сухо. Вот это вот место вон заедено. Сейчас мы сюда ВДшкой брызнем. Ну и такие вот места, где она ходит. То есть и нижние побрызгаем. Все соединения, которые ходят, сюда тоже побрызгаем. ВДшку, в принципе, я уже взял. Так вот, таким вот макаром. Я уже так, друзья, делал на МАЗе. Лишнее, как говорится, оно немножко убежит. Вот. Лишнее оно уйдет. Вот этот механизм сейчас сюда брызнем. И вот, получается, надо вот на эти втулочки попасть, где тоже сам амортизатор ходит, да? Сейчас, в общем, мы его обслужим, сиденье. Вот так вот, друзья. Чтобы не было у нас этого писклявого звука, как мышка будто пищит. Не помню, как эта сидушка называется, но сиденье у меня, вот, друзья. Рычаги. Сейчас. Вот так вот у меня регулировка. Есть еще немножко другая регулировка. Но вот, в принципе, у меня получается сиденье такого вот образца. Что здесь? Подушечка, шмушечка. Подушечка. В принципе, вот. Так-то да, тут
Геморройная фигня. Из строя, говорит, еще вылазит вот эта вот штука. Это получается уровень, да? Я так понимаю. Уровень. Я так думаю. Вот. Ну еще, в принципе, сидушку, прежде чем снимать, я сидушку, получается, клавишей поднял вот так вот до верха. До самого верха поднял. Вот сколько она опускается. Потом все. Так, ну ладно, что. Сейчас мы все промажем, покажем и обратно будем собирать. Ну вот, в принципе, друзья, вот и все. Единственное, что немножко будет запах, да. Так, пленочку заодно убрал, которая торчала здесь. Пленочка торчала. Получается, те ролики смазал, эти верхние, нижние смазал. Сам вот этот тоже, где пневмоцилиндр. Это даже не пневмо, это получается как гидро, масляный цилиндр, а вот пневмоцилиндр, да? Подушка. Да. Вот это, друзья, регулируется мягкость сидушки. Мягкость сидушки регулируется. Так, ну что, заодно протер все здесь, все это хозяйство, да? Пленка еще торчит. В принципе, вот и все. Отвертку мы убираем для защелкивания. Получается, сейчас нам надо будет попасть вот эти вот пазики. Пазы попасть. В принципе, даже можно их тоже немножко смазать, чтобы помягче ходило, да? Такую капельку сделать. Пускай хоть там то что пишет, типа, надо было маслом туда-сюда. Не знаю, друзья, я на мазе делал так. На мазе всегда делал так, когда сидушка начинала скрипеть. Так, сейчас надо будет попасть в места и оп, все. Вот эти только попали, и все, сидушка ходит. Видите, да? Дальше она не выходит. А когда вот сюда вставляете отвертку, где он? Пазик вот сюда продавливаете, нажимаете, ловите этот язычок, нажимаете и, соответственно, этой ручкой туда, хоп, прямо она до щелчка сработает, и потом отсюда кверху приподнимаете, получается, с этих пазов. Вот так вот, друзья. Ну вот, в принципе, на этом и все. Кстати, что еще хотел сказать, заметил, считай, под чехлом было, так под чехлом. Вот представляете, да, если бы не было чехла, да, вот сидушка. Смотрите, у нее какой косяк сиденья. Видите, да? Это, друзья, ну, туда-сюда, да, катать. Если бы со временем, если бы не было здесь чехла, то есть, если бы не было чехла, вот эта бы вся хрень, она уже была бы вся вылезла, и все было бы здесь уже рвано и драно. Потому что когда садишься, ну, в общем, немножко здесь что-то как-то это не продумано. Непродуманный механизм. Ну ладно, всем спасибо, всем пока, удачи.